Solo roта Con la posteriore. катена. Sì. Был привязан цепью замком сзади, ни к чему, а просто цепь была заблокирована. Видать, его методом погрузки прямо под домом ночью не стало. Через Интерпол в Милане его нашли телефон, то есть ему домой, che cosa, на mandato lettera, Una lettera. прислали письмо на домашний адрес. Вот. Мы связались, спросили, какие документы там нужны, переводы туда-сюда. И, в принципе, вот мы здесь. Viva la polizia russa!